привет дорогие подписчики, ну и не подписчики, а друзья просто, Какое... спасибо что смотрите мое видео, я видео контакт выложу, это обзор на э, мое любимое оружие, ну мое любимое оружие это спочатку бита, ну кому-то она не нравится, думает это для нубасов, но меня получается с ней тащить, хотя бы она и дальнобойность она и урон одна. Еще мне, мне, нравится вот М16 автомат. Боезапас 20 на 40, скорострельность 2 звезды, урон 2 звезды. И ГОСТ Винчестер. Это чтобы прыгать по разным парапетам. Э, дробовик. Боезапас э, 3,9, дальнобойность 1, э, зирка э, 2 звезды. И последняя писец ой писец серп снайперская винтовка боезапас запас 1 на 4 дальнобойность 1 звезда урон 3 звезды и все это все мои э, любимые оружия как-то мне даже сейчас можете смеяться э, у, у меня меня получается из ней тащить даже не знаю как и эти донатить не люблю. У меня с другой страничкой всего лишь 20 голосов пополнил раз у жизни. Пару оружия купил себе, то и все нормально, все окей. Ну все, я рассказал про мое любимое оружие. Это э, первый год бита, э, М16, Винчестер и Серп. Все, пока я, с вами был я, Андрюха, показал вам обзор на мое любимое оружие.